Всем привет, мои друзья! Вчера получили одобрение по Альфа-банку, это по клиентам Севера, которая сделка будет удаленная. Сейчас ждем банк ВТБ, потому что по КВ, да, процент ставки, которые они себе чуть-чуть забирают, там ниже, чем в Альфа-банке. Ждем ответа ВТБ, надеюсь, они одобрят, и мы зайдем по банку ВТБ. Господи, сколько раз ВТБ сказал. Вот, сделка будет полностью удаленно, буду бегать я, заниматься всем документом, подписанием я, так сказать, так как клиент не может приехать слишком далеко. Вот, еще и с маленьким ребенком. Все, держу в курсе, получим одобрение, дам вам знать. Хорошего вам дня, пока-пока.